Работы продолжаются. Энергетики восстанавливают электроснабжение районов Якутска. В новом году новые специальности, по каким программам будут обучать в Алдане. Выпускной для кадетов. В Мирном прошел праздник для учащихся нового подразделения МРТК. В эфире новости, в студии Павел Танин. Здравствуйте. По прогнозам синоптиков, сегодня на большей части республики ожидаются порывы ветра от 13 до 23 метров в секунду. Местами умеренный дождь, на северо-востоке с мокрым снегом. Ну а в Мирном и Сунтарском районе выпал снег. Температура в алмазной столице составляет 4 градуса выше 0. По прогнозам синоптиков, днем температура прогреется до 13 градусов со знаком плюс. А в столице Якутии накануне бушевал ураган. Из-за непогоды часть горожан до сих пор остаются без электричества. Якутские энергетики устраняют последствия бури в круглосуточном режиме. Персонал центральных электросистем, всю ночь работавший на линиях, продолжает восстанавливать энергооборудование. Привлекли 20 бригад, задействовали 40 единиц специальной техники. В Колымской группе районов затоплено 3 населенных пункта. Это Среднеколымск, Зырянка и Верхнеколымск. В воде оказались 109 дворовых территорий с населением более 800 человек, в том числе 182 ребенка. В пунктах временного размещения находится 8 человек. Все пункты обеспечены продуктами питания, медикаментами и средствами первой необходимости в полном объеме. Населению оказывают всю необходимую помощь. Якутия инициирует переизбрание наблюдательного совета Алроса, чтобы внести изменения в список представителей регионов компании. Об этом ТАСС рассказал временно исполняющий обязанности главы Якутии Айсен Николаев. По его словам, это произойдет после годового собрания, которое пройдет в июне. Отметим, что у республики 25% акций компании. В наблюдательный совет Алроса, который состоит из 18 человек, входят 6 представителей региона. Айсен Николаев также озвучил первоочередные задачи, стоящие перед правительством региона. Первостепенной, по его словам, будет преодоление последствий паводка. Еще одной задачей является развитие несырьевой экономики. Николаев добавил, что для выполнения этой задачи требуется серьезно заниматься подготовкой человеческого капитала, то есть развивать образование. Также Николаев добавил, что региону нужно сконцентрироваться на развитии экспорта оленины и жеребятины, а также дикоросов. Напомним, что исполняющим обязанности главы Якутии Айсена Николаева назначил президент России. Об этом Владимир Путин сообщил в ходе личной встречи с Николаевым в Кремле. Это значит, что до выборов нового главы Якутии осенью этого года регионом будет руководить Айсен Николаев, до этого назначения работавший мэром Якутска. Другим темам, в китайском городе Хэйхэ прошла российско-китайская выставка приграничных городов и международная торгово-экономическая ярмарка. Якутию на ней представили Вилюйский, Нерюнгринский и Мегино-Кангаласский районы. О программе делегации Вилюйского района расскажет Анна Васильева. В составе делегации Вилюйского ЛУСа более 70 участников культурно-массовой программы представили наш район в городе Хэйхэ. В рамках ярмарки Вилюйский район подписал соглашение о намерении сотрудничества с городом Хэган, провинции Хэйлунцзян. Вот я думаю, что это очень перспективное дело, в первую очередь для развития нашего ЛУСа. Для того, чтобы привлечь инвестиции, для того, чтобы привлечь большие финансовые ресурсы, для развития нашего сельского хозяйства и в целом для развития нашего Вилюйского ЛУСа. После успешного подписания соглашения в здании Народного художественного театра артисты Вилюйского УЛУСа показали специальную концертную программу, которая раскрывает культуру народов Якутии. Концерт собрал полный зал. Нам представилась такая честь представлять республику. Да, в нашем репертуаре 3 танца. Это сохай, алгыс и танц-каталык. Далее делегация района посетила космодром «Восточный», который находится на территории Амурской области. Визит состоялся в рамках соглашения о сотрудничестве между Роскосмосом и Вилюйским районом. Всем участникам делегации показали стартовую площадку ракетного комплекса «Союз-2», погрузочную установку и уникальную мобильную башню обслуживания, а также музей космонавтики Циолковского. Визит на Восточный был приурочен к подписанию соглашения между Свободненским районом Амурской области, где расположен космодром. Подписание соглашения направлено на развитие взаимовыгодного сотрудничества, торгово-экономических отношений и дружественных связей двух близлежащих регионов. Я думаю, что мы будем в первую очередь сотрудничать в отрасли сельского хозяйства. Я знаю, что ваш район нуждается в кормах, я знаю, что ваш район нуждается даже вот в меде.
Эта продукция у нас производится, и если будут достигнуты определенные договоренности, то мы сможем производить обмен, продавать наше крестьянско-фермерское хозяйство, свою продукцию именно для вашего района. Подводя итоги, на протяжении всей поездки Вилюйский район подписал 2 соглашения о сотрудничестве. И несомненно, что эти 2 соглашения станут стартовой площадкой для дальнейшего развития Вилюйского улуса. Анна Васильева, Иннокентий Колесов, Вилюйский улус. В следующем учебном году в Алданском политехникуме появятся новые специальности. Все они открываются с учетом востребованности кадров. В том числе вновь будет объявлен набор на факультет «Путь и путевое хозяйство». Какие специалисты сегодня нужны району и в каких сферах видит себя молодежь, расскажут наши корреспонденты. Совсем скоро первый документ об образовании получат несколько сотен девятиклассников. Порядка 270 ребят и девчонок простятся со школой. Они уже решили, с какой сферой свяжут будущее, и в сентябре станут студентами. Большая часть выпускников 9 классов отправится в Алданский политехникум. Выбор специальностей для абитуриентов 2018 года расширится. На базе 9 классов мы будем открывать новые профессии, такие как ремонтник горного оборудования. А также впервые будем набирать обучающихся на базе 9 классов по специальности среднего звена «Макшейдерское дело». Новые перспективы в этом году откроются и для абитуриентов, поступающих в техникум на базе 11 классов. Они смогут осваивать премудрости работы в локомотивных депо и специфику путевого хозяйства. Возобновление набора на данное отделение продиктовано необходимостью житейской. Квалифицированные кадры на железной дороге востребованы. На следующий учебный год по заявке железных дорог Якутии мы будем открывать давно не набираемые у нас, скажем, специальности специалистов среднего звена по строительству железных дорог, путь и путевое хозяйство и по рабочей профессии помощник машиниста локомотива. В политехникуме большинство студентов осваивают традиционно мужские профессии. Между тем, девочкам тоже есть из чего выбирать. Так, 25 первокурсниц через пару лет получат дипломы лаборантов-экологов. В ближайшее время из стен техникума выйдут социальные работники. Студенческая жизнь мне вообще очень нравится. Нравится наш куратор и основной учитель. Новые направления и специальности на базе политехникума открываются с учетом востребованности тех или иных кадров. Алданский район промышленный, и рабочие среднего звена требуются всюду. Грамотные подготовленные специалисты необходимы и в социальной сфере. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Алдан. В преддверии летних каникул и в рамках профилактической операции «Внимание, дети» инспекторы ГИБДД посещают образовательные учреждения с лекциями и беседами. В мероприятиях принимают участие как дети, так и их родители. Выступления сотрудников особенно актуальны в преддверии каникул. Во время них подробно разбираются с детьми и взрослыми наиболее типичные ошибки водителей и пешеходов, приводящие к дорожно-транспортным происшествиям. В завершении выступления инспекторы отвечают на вопросы аудитории и дают консультации. Хотелось бы также напомнить родителям, повторить с детьми правила дорожного движения, о поведении на дороге. Велосипедистам напомнить, что через пешеходный переход необходимо передвигаться только пешком. Ну и быть внимательными. Так, детям напомнить, что дорога – это не место для игр и несет за собой опасность. Праздничный вальс, юноши в форме и девушки в красочных платьях. В кадетской школе Мирного отметили выпускной, а младшие курсанты приняли участие в масштабном праздновании праздника Троицы в алмазной столице. Мирнинский колледж начал активную работу по развитию своего нового филиала. Какие еще выгоды получили курсанты от присоединения к МРТК, расскажут коллеги. Бросать фуражки вверх – это старая традиция всех военизированных учебных заведений. В кадетской школе филиала МРТК выпустили 25 юношей и девушек. День выпускного – это праздник, когда можно забыть о тяжелой учебе и немного отдохнуть. Ну а после многим придется задуматься о том, куда поступать дальше. Для этих ребят и их родителей у руководства МРТК есть специальное предложение. В рамках того, что у нас теперь непрерывное образование, то есть общее образование и профессиональное, мы детей эти ждем в колледж. Они будут поступать на льготных условиях. Мы их будем принимать без экзаменов и обеспечивая их общежитием. 27 мая в Мирном отметили праздник Святой Троицы с участием архиепископа Якутского и Ленского Романа.
Особое место в мероприятии было отведено студентам МРТК и учащимся кадетской школы. Они составили почетный эскорт торжественной церковной процессии, сопроводив архиепископа до центральной площади города. Я всем вам желаю духовной праздничной радости. Я всем вам желаю хранить веру православную, возрождать древние, намоленные, духоносные православные традиции. Никогда еще курсанты кадетской школы в таком составе не выезжали за пределы Чернышевского и тем более не принимали участие в таких масштабных мероприятиях. Это стало возможным только благодаря усилиям руководства МРТК. Политика колледжа по отношению к новому филиалу однозначна. Подростки не должны чувствовать себя изолированно. Теперь они будут принимать активное участие в спортивной и культурной жизни алмазной столицы. К сожалению, раньше, в силу определенных причин, у кадетской школы-интерната имени Трошева не было возможностей и финансовых, и организационных, и технических участвовать во многих мероприятиях, вывозить кадетов в город, показывать им те возможности, которые есть в городе. Сейчас с присоединением этой школы к Мирнинскому региональному техническому колледжу ситуация кардинально меняется. Ну, во-первых, мы сами, используя свои возможности, уже сейчас начинаем вкладывать средства тем, чтобы кардинально исправить эту ситуацию. Сегодня кадетскую школу ждут серьезные структурные изменения, которые должны положительно отразиться на всем учебном заведении и в первую очередь на самих кадетах, открывая им новые перспективы для учебы и развития. Роман Муконин, Кирилл Шолохов, Илья Засухин, телеканал «Алмазный край». У меня к этому часу все новости. Хорошего вам дня и до встречи на канале Якутия-24.